Добрый день, автовладельцы. Видео посвящается тем, у кого по какой-то причине запищал ремень, и быстро удалить проблему нет возможности. Мне удалось найти временное решение этой проблемы. Это детская присыпка. Действует сразу и работает 3-5 дней. Или до попадания на ремень воды из лужи. Тогда посыпаю и все. Работает безотказно. Может, кто-то знает другие способы, пишите в комментариях.